Деннис, я не понимаю, что ты говоришь. Кстати, мысль узнать, что ты говоришь. Деннис, ты можешь говорить. Печеньки. Что? Печеньки. Может быть, влюбить ее в себя как-то в меру? Так, чтобы и замуж ей не хотелось, и что печеньки. Хотелось, в постель? Да не тупи, они в шкафу. Кто? Печеньки. Красные печеньки и черные. Остальное пусть идет лесом. Тебе что, только это и надо? Да, да, печеньки. Ладно, Деннис, стань рационально мыслящим. Слушай, не могу собраться с мыслями, пока не съем печеньку. Да, идиотизм, но так уж я устроен. Подсаживают на них не слабо. Умоляю, всего одна печенька, и я поддержу разумную беседу. Что ж, логично. О, пошел за печеньками. Печеньки мои сладкие. Да! Достает. Достал. Сейчас бросит. Ну, бросай, бросай. Летит. Как, наверное, ужасно быть собакой. Столько ненасытных страстей. Сучки твои лучше знать. Какой сучки? Да той, которую ты пёхал ночью. О, господи, она не... Боже, она не сучка, она человеческая самка, и я ее не пёхал. Да, к слову, ногу твою я бы сейчас отпёхал. Можно хотя бы потереться. Чуть повыше носка. Да? Давай, папуля. Я думал, ты теперь рациональное существо. Даже у рациональных есть желание. О, ну это мы легко исправим. Нет, только не отнимай у меня желание. Почему? Какой же без них смысл в жизни? Печеньки, пёхаться! Прекращай эти разговорчики. Ну я обожаю тебя, хозяин. Люблю без памяти. И так боюсь впасть в немилость. Весь мой мир рушится, когда ты на меня злишься. Да, я тебя тоже люблю. Может, тебе лучше не говорить? О, нет, не отнимай у меня дар речи. Я ведь разумное существо, это будет так жестоко. Дверной звонок! Кто-то пришел! Стоять! Деннис, Деннис, молчи, молчи! Деннис, нет, Деннис! Тихо, тихо, ладно, тихо, помолчи! Там кто-то пришел! Я опять что-то не так сделал! Нет, ты только молчи, ладно? Ты понимаешь? Понимаю. Я на все готов, лишь бы ты не сердился. Да, хорошо. Звонок! Опять звонок! Деннис, слушай, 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 слушай! Молчи! Это мой приказ! Молчать! Люблю выполнять приказы, особенно твои. Вот, тогда заткни свою пасть. Ага, понял. Ей заткнуть пасть. Умничка.